На заднем плане кущенки. Кущенки. Вот она, каньон, нога, ласточка стоит, ждет хозяйка, вот мега, вот это сеть магазинов, вот он, магазин, вот магазинчики, которые... Обратите внимание, стоянка практически пустая. Здесь на севере не очень-то много жителей. Пока светофод не наступает, сядем и выпьем пиво. Сядем мы в нашу Subaru. Погрузочно-разгрузочные работы в исполнении еврейских артистов будут. Водку будем пить. А достань стопочку. Где она? Вот, это, не, вот эту опусти. Стопочку? Бутылку самую хочу. Сейчас. Света готовит обед. Несмотря на то, что она находится в гостинице, Хамеш Кахавин типа. Вот. Обратите внимание. Водка, стопка. Стоит 20 шекелей. $6. Качество кармель. Очень хорошее. Кушаем. Кушаем супчики. Китайские. Китайские. Редко ты идешь в гостинице. Ну, потому что полупансион. И это, кстати, хорошо. Света, ты мне заслоняешь кадр. Ну, видишь, опять положили. Опять положили. Каждый день кладут, а Света их перекладывает в сумочку. Вот так вот. Еврейская это. Пуется, как его называют. Ну, не богатство, блядь. Вот. Как говорится, девушка приехала на 2 дня, но все уже заставлено всякими прибамбасами. Это вам не хухры-мухры, блядь. Доставай пиво, хватит. Так, Рега. Где помидорки, где огурчики, где тарелочка, где бутылочка, в смысле пивко, помидорчики, огурчики. Олежек, ты как не родной. Ну все, дай мне это, запечатлеть, потом, блядь. Запечатлел? Все, ты ругается что-то. Кушает.
походу нет. Меня еще не накормили. Заш из окна забыл запечатлеть. Вот это кантри-клуб, куда все население Акка съезжается поправлять здоровье. Я не знаю, чем они там еще занимаются. Так, ну вот этот недострой уже был. Вот это Мифрац, залив на ивритском. Вот он, что творят у меня. Пытается взлететь. А вот местные аборигены тоже тут лежат, поправляют здоровье. Вот это Таханат Ракевич, железная дорога, построена во времена турецкого владычества. Работает до сих пор.